Неофіційна яблучна столиця. Саме так називають голландське містечко Тілбург. Тут і символ міста відповідний. Fruit, саме з цього міста стартували міжнародні гастролі черкаського драмтеатру. Тут раду зустрічають делегацію з Черкас. Глядацька зала вщень заповнена. А на сцені актори викладаються на всі 100%. Публіка від такої постановки в захваті. Режисер Марк Крон роботою акторів задоволений. Я дуже пишаюся вами, друзі. Акторам так такі сипле компліменти. Черкасці so працювали дуже важко. О oh, Боже! І коли я їх сьогодні бачив на сцені, я ними пишався. Їм подобалося те, що вони робили. цікава, дуже сцена, дуже зручна для роботи. І відчувається різниця, відчувається якість світла. Її явно бракувало в Черкасах. Я думаю, що в майбутньому на прем'єру українську ми допрацюємо цей момент. Сергій Ударич впевнений, гастролі черкасців корисні для міста. Про нього тепер дізнається вся Європа. А місто Тілбург незабаром може стати побратимом Черкас. Це перший гарний крок того, як будуть розвиватися наші відносини між черкасами і цим маленьким, але як ви бачите, дуже затишним і дуже привітним містом. Мені дуже хотілося, щоб ці відносини продовжувалися. Тим часом черкаські актори вже почали знайомити голландців з нашими традиціями, вчили їх українських пісень. Опера «Циганський барон сподобалася й жителям міста Амерсфорд. Не менш емоційно реагували на оперу і в наступному місті Гарлемі. Вереду в учасників міжнародного проекту циганський барон гастролі в Гаазі, Роттердамі, Бреді, Антверпену та ще в багатьох містах. А 27 березня прем'єра української версії опери відбудеться в Черкасах. Якщо говоримо про хорі, балети та этот состав залишиться. Нам треба буде несколько харистов додати, тому що деякі маленькі ролі будуть грати люди із хору. Але такі перестановки, говорить Зіслав Супіш, аж ніяк не зіпсують оперу. Більше про міжнародні гастролі театралів з оперою Циганський барон. Ми запитаємо в директора Черкаського драмтеатру Володимира Осипова. Вітаю вас! Добрий вечір. Щойно у сюжеті ми бачили, з яким захватом іноземні глядачі дивилися циганського барона. В чому успіх? Розкажіть прежде всього, успіх этого спектакля заключається в тому, що це унікальний міжнародний театральний проект. который впервые э, показывает музыкальный материал оперы Иоганна Штрауса «Цыганский барон» в полном объеме, в полном музыкальном объеме, и то, что э, в нем участвуют актеры э, разных стран. Поэтому э, работа над этим проектом была очень интересна и плодотворна для нашего театра. И сегодня в данное время э, идут гастроли этого театра по странам Голландии и Бельгии. В э, гастроли начались 19 января, премьера состоялась в городе Тиль, где э, я присутствовал на этой премьере в составе делегации, которую возглавлял э, миский голова Сергей Олегович Адарич. И э, театр принимали с огромным успехом, был полный зал, э, был мэр города Тиля, и э, состоялась такая встреча между э, двумя мэрами, мэром Черкасом и мэром города Тиль, и э, директорами театра. И э, мы, в принципе, подписали такие договора о намерении, о сотрудничестве, поэтому я думаю, что э, в дальнейшем, может быть, у нас получатся какие-то еще плодотворные проекты. И что можно еще сказать о этих гастролях? Ну, дело в том, что прежде всего организация театрального дела Голландии кардинально отличается от нашей, и это тоже как бы делает свой, дает свой отпечаток в том, что гастроли проходят в таком напряженном графике, поскольку спектакли начинаются достаточно поздно, необычно для нас, они начинаются где-то в начале десятого по нашему времени и заканчиваются поздно. И надо сказать, что интерес до музыкальных спектаклей в Голландии очень большой. Поэтому спектакль набирает обороты с каждым городом, с каждым выступлением. И уже есть отличная пресса по нашему, по нашему проекту. Я даже скажу, что с заголовок этой статьи, газета вышла на четвертый день после гастролей, было сказано, что оперета такая, какая она должна быть. То есть я думаю, что это самая замечательная оценка нашей работы. Особисто вам постановка поры больше сподобалась на черкаській сцене чи все же за кордоном. ну звичайно, на случайно на гастролях уже там в голландии спектакль уже обрел свой настоящий э, почерк свое настоящее дыхание потому что здесь все- таки э, были репетиции и нам немножко не хватало времени довести э, до логического конца уже э, создание этого спектакля а там uh, еще uh, помогало и то, то, что uh, высококлассная техника, великолепный свет. Uh, это все придало uh, спектаклю еще больше красок и uh, качества. Расскажите, была скачим украинская версия цыганского барона, видрезнятаямется від ну, ну, от оригинальной, но кроме звучанию мовы? Ну вот вы сами ответили. Только uh, будет различие в языке потому что, ну и э, поменяются исполнители. Если сейчас э, в спектакле принимает участие 9 лучших солистов Европы, то э, в, в украинской версии будут играть артисты Черкасского театра. Хотя мы не исключаем, что, может быть, на какие-то роли мы э, запросим э, других исполнителей. Но э, я еще раз говорю, если это такое случится, то это будет минимальное количество людей, один-два человека. А так вся нагрузка ляжет на артистов Черкасского театра. И э, сегодня сегодня, вот уже вчера, там в Голландии в 11 часов наши актеры уже делали пробы на роли э, солистов. И э, те места, которые освободятся, займут актеры э, Черкасского театра, которые остались дома. И последнее запитание: Чем еще Черкасский драмтеатр порадует глядачев? В этом театральном сезоне черкащане увидят новые премьеры. Как мы уже говорили, 27 марта и 28 марта это будет премьера украинской версии «Цыганский барон». Потом э, зрители э, познакомятся с, с фестивалем «Сцена людства», который начнется с 23 по 30 мая. И э, также театр планирует в этом, в этом театральном сезоне поставить э, пьесу «Назар Стадоли» Тараса Шевченко. И э, сейчас мы уже приступили к работе над э, детским спектаклем «Катигорошка». Вот такие спектакли ожидают э, зрители в этом театральном сезоне. Ну ж, что часто, завитал до нас в студию. Спасибо, что пригласили. И пользуясь случаем, мне хотелось бы передать от наших актеров, которые находятся на гастролях, приветствие для своих родных и близких, потому что они просили, и сказать о том, что они находятся в очень хороших, комфортных условиях, и чтобы за них не волновались. А они, в свою очередь, скучают и желают быстрее вернуться домой. А мы будем ожидать украинскую версии цыганского барона. Да. Нагадаю, гостем студії «Віка новин сьогодні» був директор Черкаського драмтеатру Володимир Осипов.